Слава Господа! Тебе легко любить меня в дни счастья, когда лицо поднято к небесам, когда благословения в жизни часто по милости своей даю я сам. Когда здоров и радостен и весел, тогда любить особо нет труда, тогда сама собой льется песня и благодарность слышится всегда. Когда во всем мою ты руку видишь, я умножаю ряд твоих побед, и ты тогда ко мне любовью дышишь, когда ее без меры лью тебе. Но это все так просто и привычно, как должное, как дар моей любви. Люби меня любовью необычной, какой не знают люди всей земли. Ты мной в любовь возвышенную призван. Идешь в ночи ли ты или среди дня, любовью независимой от жизни, люби меня, всегда люби меня, люби меня. Когда не видишь света, нависли тучи, все вокруг темно, когда мольба, как будто без ответа, люби меня, я и тогда твой Бог. Люби меня, когда слабеют силы, твой путь тебя изранил, истомил, и далека, как бы от вопля, милость, и кажется, что я тебя забыл, тогда любовь мою не взором меряй, но помни, я держу сам жребий твой. Люби тогда, не видя сердцем верой, не слыша голос мой средь буревой. Люби меня в долине смертной тени, когда пойдешь среди огня, когда вся жизнь течение изменит, доверься мне в тот час, люби меня. Люби меня, когда придется и жизнью за любовь эту платить, то пусть она такой тебе найдется, что даже аду дух твой не смутить. Люби меня, люби моей любовью, ты мой удел, и ты дитя мое, и дорогой, святой, пречистой кровью окуплено избрание твое. Ты помнишь раны рук мои сквозные, когда грехом к кресту я был прибит, они свежи, свежи еще и ныне, я просто не могу тебя забыть. Твое здесь имя значится на длани, и все, что в жизни связано с тобой, часы твоих земных переживаний, как и тебе, мне причиняет боль. И кровь моя, что несравненно выше святой пролитой Авеля крови, нежели вопиет, ты думал тише о милости тебе и о любви. Я возлюбил тебя еще до смерти и до прихода в этот мир земной, еще тогда, когда попал ты в сети и был навек уловлен сатаной. Я возлюбил тебя тогда в погибшем Эдемском Богом созданном саду. Я там к тебе любовью вечной движим, сказал, что заместить тебя иду. В моей любви не сознавайся ныне. Она сошла с небес до ада дна. Она сильна провесть тебя через все кривизны и к небесам поднять тебя сильна. Ты мной в любовь возвышенную призван. Идешь в ночи ли ты или среди дня, любовью независимой от жизни, люби меня, всегда люби меня. И лишь любовь, что пламя испытала и не сумела от меня отнять, я ценю тебе наивысшим балом. Люби меня, навек люби меня. Слава Богу.